Здравствуйте, дорогие телезрители! Сейчас я расскажу вам историю, которая была 900 годов назад. Раньше и однажды ранним летом вода и огонь играли в разные игры. Они пошли по тропинке и наткнулись на странные следы. Огонь сказал: давай пойдем по ним, будет столько приключений. А вода говорит: не, нам хватило приключений на прошлой неделе. А какие приключения были на прошлой неделе, сказала огонь. Сейчас расскажу. Ты что, не помнишь? Ладно, повторю это. Вчера были... Ты что, не помнишь, как мы однажды русалку в воде увидели? А меня она чуть не потопила. Хорошо, что ты тогда подоспел. А помнишь, когда мы к пчелиному улью шли, а ты захотела меда, а потом это пчелы сделали пчелоторнадо, и мы потом целый год в воде были. Ну и что? А ты помнишь, как мы ходили на маскарад, а потом, когда ты платье надевала, оно растаяло? Ну и что? Об этом тогда были многие проблемы. Но вода послушалась огонь, и они пошли по этим следам. И эти следы привели к могучей и злой колдунье Мары. Она их увидела и захотела отобрать у них огонь и воду и уничтожить весь мир, который сожжет, как этот камень. Но вода сообразила, как подкупить эту злую ведьму. Она попросила подогреть блюдо вкусненькое. Стоп! Варя! Совсем не... И вода знала, как подкупить эту ведьму заснуть. Она, знаете, что сделала? Вода попросила огонь подогреть горячие маффины и подогреть горячий чай с молоком и медика. Как увидела ведьма эту еду, так чуть с ума не сошла. Как только все съела, так и дрыхнула. А потом долго час не спала. А этим временем огонь и вода сбежали от злой колдуньи и увидели огромный горшочек и с золотом. Огонь обрадовался, хотел взять эти золотые монеты, но вода не хотела брать эти деньги. Вода подозревала, что где-то читала это, и вдруг вспомнила: это же горшочек гнома, который исполняет желания. Ну там еще клевер. Сказала: лучше это не делать. А огонь не послушался и взял этот горшочек. И вдруг загремело, зарычало небо, и пронесся голос:
зачем вы наведались в мое хранилище? Ду-ду-ду-ду-ду, закричал огромный толстый голос. А вода сказала: не-не-не, мы не мы, это не мы, это все злая колдунья Мара. Ах, колдунья Мара? Ну, сейчас я ее повеселю своим золотишком. И голос исчез. И такая же погода. А когда эта злая колдунья Мара проснулась, она была в решетке. Она пыталась выбраться, колдовала разные заклятия, но ничего не получалось. И услышала эта ведьма: туп, туп, туп. И это оказался гном. Гном, который живет на конце радуги. И этот гном сказал: ну что ж, раз ты хотела поймать мое золотишко, теперь я тебя поймал. Теперь ты думаешь, ты будешь сидеть до конца своих дней. Огонь и вода объединились. А потом, когда пришла эта колдунья, все же смогла найти умещающие заклятия и убежала от этого гнома. Она наложила на них заклятие, чтобы они никогда не были вместе. Но они так и остались лучшими друзьями. Огонь и вода, не разлей вода. Вот и конец истории. Все.